Музыкальные страницы. Тянуть волынку – это как раз связано с народным инструментом, очень древним и распространенным по всему миру. Правда, раньше это выражение употреблялось как комплимент играющему, умеющему извлекать и держать на волынке долгий ровный звук. У разных народов волынка имеет различные названия. В Польше ее называют коза, что очень метко передает ее внешний вид. Надутый воздухом продолговатый мешок, подобно телу козы, из которого торчат длинные трубки, словно ноги. Инструмент сложный. Манипулируя этими трубками, вдувая в волынку воздух, музыкант умудряется одновременно извлекать тянущиеся низкие и подвижные высокие звуки.